Можно ли сделать розетки в откосе окна, чтобы подключить гирлянду? Можно, даже в готовом ремонте. Но сделать это будет очень проблематично. Нужно будет штробить готовый откос и до этого вскрывать потолок. Затем откос надо будет полностью переделывать. Лучше такие розетки предусмотреть заранее и сделать это на этапе ремонта. Но есть альтернативные способы. Какие есть варианты? Подключить гирлянду через удлинитель, но если вам не нравится куча проводов, есть отличный выход – это гирлянда на батарейках. Подумайте сами, куда выгоднее раз в год купить новые батарейки. Подписывайтесь, тут много интересной информации про ремонт.